Друзі, ми всі відчуваємо наближення Нового року і запросили в гості нашого друга, футблогера, футблогера Едуарда Насилова. Доброго ранку ще раз тобі. Доброго ранку. Для того, щоб ти нам, як завжди, щось показав смачне, вегетаріанське, до речі. Ми ж всі будемо готувати щось, знаєш, а хочеться також смачненько перекусити перед головним столом. Що сьогодні будемо готувати? Раскажу. Ну, так, да, я сьогодні хочу показати варіанти легких, дуже швидких закусок, які можуть і нам допомогти пережити, так, да, ось ці всі підготовительні процеси. <ків> і, з іншої сторони, цими закусками можна і гостей, собственно. Костичные, они красивые. быстрые. Это варианты для брускет. Вот, собственно, что, я давай, тебя попрошу. Хлеб нарезать, да? Тонко, ну как на бок так. Вот. Да, да. Видишь, ты все знаешь. Я все знаю. Да, мы будем готовить три варианта. Первый начнем с со свекольного дипа. Свекольный дип, это что такое? Ну, это все варианты, так, условно говоря, на маске, на маске угу. на хлеб. Это может быть соус и паста. Ты взял свеклу и просто. Это ее... запеченная свекла. Запеченная свекла. Обычная окону. свекла и в блендер ее взбиваешь, да? Да, нам ее нужно измельчить, но не в пюре, Нам просто до небольших кусочков. Угу. Так, так, сейчас здесь мы... парочку таких так длинных берем. Так, я, в принципе, порезал. Сейчас еще давай. Все на самом деле очень быстро. Так, итак, взбили мы свеклу. Измельчили, да, свеклу не взбили. Измельчили. Видишь, остались кусочки? Да. То есть она не пюре, а, видите, а такой как бы маленьким таким, как кар... Карпаччо, так, да. так, и это ты добавляешь сыр. Мешать да. мне? Да. Это какой сыр? А, сыр фета, Вы можете использовать брынзу, ну, то есть по, по своему желанию. Mm -hmm. Бурячок с сыром. Ну, сочетание классное такое. Так, пока мы займемся. Ах, нашей... очень приятно. Нашей второй закуской. А, то есть это вот первую я как раз уже готовлю, да? Да, первую готовишь. Так, что второе? Это топинаты из зеленых оливок. Очень, опять же, быстрый и простой рецепт. Без какой-то термической работы. Мы взяли зеленые оливки. Так. Миндаль можно взять обжаренный, можно свежий. Один зубчик чеснока, каперсы, это каперсы по желанию, то есть можно их и не использовать, если вы не любите. То есть можно сказать, что это такая итальянская у нас кухня? Ну, Или это среди... украинская. Среди... Нет, ну, украинская, наверное, нет, средиземноморская, скажем так. Uh -huh. и это если... деликатесы прямо у нас такие. Ну, слушай, Новый год раз в году. Ну, конечно, да, можно позволить себе и каперсы, так сказать. Ребята, кто не знает, что такое каперсы? Каперсы – это бутончики, такие растения, которые вот используются в соленом или маринованном виде. Они обладают… Ну, можешь попробовать, я, хотя я думаю, ты же знаешь, какие Ну, я, принципе понимаю, но так… Ну да, каперсы вкус такой, характерный. Характерный, специфический, я бы даже сказал. Но вот в сочетании вот в этой намазке будет очень вкусно. Итак, я, значит, напомню, что я сделал первый. То есть надо желательно сделать, чтобы действительно брускеты были разного вкуса. Я сделал обычная свекла вареная. Да, вареная или запеченная? Запеченная. Запеченная, запеченная. лучше все-таки, чем вареная. Вареная, ну, более простой, что ли, вкус. Запеченное угу. Запеченная более интересная. Значит, Добавляем и добавим немножко масла. Немножко масла и э, обычный сыр э, плавленый, да? Какой плавленый? Фета. А, а если я плавленый я... добавил? Нет? И немножко ты добавляешь бальзамик. Бальзамик. Можно Все-таки вкус использовать... будет итальянский у нас, да? Средиземном. Средиземном. Но и из достаточно привычных для нас продуктов. То есть у нас вяленые томат, у нас тыква, у нас свекла. То есть все, что наше, так скажем, родное. Все так. Но я перемешал вроде бы. Сейчас я... Угу. Можешь добавить немножко перца. Чуть-чуть перца, да? Вот. Немножко перца, с какой стороны его тереть тут. На, давай ты лучше, я посмотрю. А, вот так, да. Лучше угу. использовать всегда свежемолотый перец, потому что он обладает более интенсивным, интересным ароматом. Перемешиваем. Ну, я, Добавили... я спрашиваю, вот посмотрите, как у него получается. Очень красивая такая угу. масса. Посоли чуть-чуть и Немножко, добавь да? немножечко щекотки. Ну, давай я добавлю. Буквально чайную ложку меда. Мёд? Ага. Свекла с медом отлично работает. Свекла и мед, здорово. Значит, тут у меня, еще раз напомню, значит, сыр фета, свекла, немножко подсолнечного масла, немножко перца, немножко соли и мед. Вот так И немножко а, бальзамического соуса, для, да, для кислоты. Можно бальзамический уксус, можно бальзамический соус. Все, тут у меня первый ингредиент готов. Отлично. Вот видишь, ну, собственно, наша вторая намазка тоже практически готова. Мы добавили... Ну перечислим снова: оливки зеленые, миндаль, э, каперсы, mm -hmm. зубчик чеснока, соль, перец, э, лимонный сок, лимонная цедра.

Із зартованою вині І Ми потім повертаємось до наших брускет. Тим часом, поки Руслан Січ готував качку, ми готували такі найдки смачні, ну або можна сказати, української найдки, російської, це закуски. закуски, так, закуски. А, значить, давай нагадаємо інгредієнти. Це звичайний багет, ну, брускет італійський. Ти зараз що намазуєш? Що в нас тут? Такого... Це, це ми, да, схоже ти... на кабачковий але... Это песто из вяленых томатов и с тыквой. То есть это запеченная тыква, это ты? вяленые томаты, это грецкие орехи, э, запеченный чеснок. А, как пахнет! Боже! Еще не все, еще и рано а. есть. Еще не ешь. Еще не ешь, не да? Есть, да? Есть. Так, хорошо. Втор... Значит, это ты у нас тыква, мне помочь, тыква, да? тыква с вяленными томатами. Э, давай э, вот это Да, пока буду намазать. А вот это да. что такое? Вот зи, вот это топинат из зеленых оливок. Зеленые оливки, миндаль, каперсы, лимонный сок, лимонная цедра, вот, чеснок. Вы слышите, да, это все? Ребят, ну понятно, что это, но... но это такое, что все гости будут удивляться. Потому что, знаете, намазать там маслицем и, и там красной икрой, ну поверьте, никого не удивите. А тут вы как бы на, на эти же деньги, но ну, сделайте просто шедевр. Ну, мне кажется, даже это будет дешевле. Значит, но... Давай еще раз напомню: здесь у нас ингредиенты вот то, что я сейчас мажу. А, миндаль, зеленые, зеленые оливки, каперсы, лимонный сок, лимонная цедра, чеснок, петрушка. Все это сбиваем в блендере, да, и получается вот такое вот. Так. А вот это вот красненькое, смотрите, это то, что я перемешивал. Красненькая. Даже я могу вам напомнить, что там, там у нас буряк запеченный, не вареный, потому что запеченный более... Вкуснее, голен, да, Эффектней вкус получается. И э, сыр... Э, какой у нас сыр? Фета или брынза? Фета или брынза. И, и ты, нем, ему пармезан. Туда немножечко, да. туда немножечко мы добавляем э, оливковое масло, э, бальзамического соуса, э, ну и, конечно, перца и соли. Так, это все мы посыпаем пармезан. Давай сейчас на тарелочку все это Сейчас вот. я потру. Слушай, пармезан. И на самом деле, как ты видишь, ну, то есть очень быстро. Очень быстро. Да, Какие-то Очень минут. круто, ребята. Пахнет. ну вот правда, я вообще, когда приходит на сыров, это у нас праздник с Мариной. Мы очень любим, что, как он готовит, что он готовит. Поскольку я люблю кормить, мне тоже такой вариант да, нравится. То есть, приходи к нам, приходи к нам хоть каждый, вообще наша неделя, вот когда мы смотрим, пожалуйста, ты у нас желанный гость хоть каждый день у нас. Мы не против. Так, смотрите, мы сейчас все красиво выложим. Итак, дорогие друзья, внимание посмотрите на этот шедевр. Ну, соответственно, можно сделать это там 3-4 порции. И поверьте, каждый, вот, каждый вкус, он абсолютно отличается от другого. Мариночка, готова дегустировать? Звичайно, кульминативный момент Някой за, за студии. Зай... Ну, давай мне всю тарелку. Ну, сейчас, <laughs> да, я себе <судьи laughs> так уж возьму, что я все возьму. <laughs> так, ну что, пробуем. Mm. Значит, это Ты это я нас... я взял, я возьму Послушай, Mm. Послушайте, это отличается от обычного смаку, очень все это дуже... очень Кажи, інтересно, це дуже цікаво. Угу. Це смачно. Ми, у мене сьогодні ще ранок зізнання любові до сніданку з 1 плюс один. Mm -hmm. Дякую вам, чоловіки, сніданку. Нашим го... <кхи> дайте я прожую. Це правда зручно. смачно. Боже, я зараз зроблю таку дуже негарну справу. Я спробую спробуй ще один шматочок. Mm. Нашим гостем був наш любвий футблогер Едуард Насиров. Ми тобі дякуємо. Що, а далі знову Руслан? І третій. Ні, далі, друзі, не повірте, наша подорож Київщина триває. Анна Кунець розкаже щось цікаве про Білу церкву. Ну, як тобі, маранчик? От третій, надзвичайно смачний там, де. Це з каперсами. Це з каперсами. Угу. Але, з буряком зовсім не відчувається смак буряка, що не для мене. І смачно дуже. Аня, Приятно. давай, вражай нас. Друзі, користуйтесь.